Привет, ребята, с вами я, Иван Казаров, и мы продолжаем играть в Майнкрафт. Сейчас я пойду убивать мобов, потому что мне нужны с вас гнилая плоть для моего волка. Ха-ха-ха. На. Так, где свинюшка? Ну, она мне потом будет нужна, но не знаю, для чего она нужна. Ладно. Ох, идите сюда, мои хорошие. Все, сейчас вас не станет. Пожалуйста, выпадите побольше плоти, потому, блин. Мне сердечек мало. Эй, зомбик. Зомбик. Как бы я здесь. Ах ты гад! Нет, меня убили. Или там же главное было. Кстати, умирать повод жить без жратвы. Откуда там зомби взялся? Вот он сейчас обоим будет. Капец. Хотя. Подошел. На. Вот такой я красавчик. Так. Там вся моя гнилая плоть. Кирочки. Меч. Кварц. Все такое. На. Нападай! Война! Зомби против Хераблина. Подошел, а, Клипер? Я знаю, как ты взрываешься. Мне этого не надо. Не надо, я сказал. Кто не очень мощно в последнее время взрываются. Так. Закрываем яму. Дальше адским камнем закрою просто. Вот так вот. Вот так. Все. Теперь подошел, гадина. Подошел. Чё? Для моего волка еда нужна. Ну, с вас падает та, которая мне нужна. Теперь Клипер. Я знаю, как его надо убивать. Или старым, или вот таким вот. Да ты издеваешься. Как так, а? Как так? Вот так. Так. Короче, потом закроем. Так, сейчас скоро ночь уже закончится, а мне надо плодить свинок, чтобы с них получать много еды. Очень много еды мне с них надо, поэтому мы будем сегодня убивать свинок. Свиночки. Что у меня сейчас настроение... короче, не очень, чтобы записывать, поэтому я так дурачусь. Но, не знаю. Все, 9 морковок у меня. Сейчас пойду плодить наших свинок. Потом волка покормлю. Ох, свинки. Ну, у меня сейчас и пойдут. Маленькие, как и были. Так, зашла. Тебя. Так. Ты у меня, походу, была та, которая не ела. Вот. Теперь ты есть не хочешь. Серьезно? Пожалуйста, поешь. Умоляю тебя. Ты... Как тебя... Как тебя покормить? Я не знаю. Ну как? Тебя надо покормить. Да не тебя ушла свинья. А вот тебя надо. Как тебя покормить? Я не понимаю. Ты что, глупая шея? Походу не получится мне сегодня свиньи расплодить.
А, ну тогда пойду коров убивать. А у меня их всего 2, да? Нет, 3. 3. А, хотя тебя же надо было замочить на стейке. Блин, бедная бурашка. Ой. Прости, я случайно. Ладно. Так. Ага, гнилая плоть мне нужна. Гнилая плоть, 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 плоть. Теперь кормим нашего волка. О, все, у него восстановилось хп, если он повилял хвостиком. Давайте встанем. Пусть наш песик побегает, Тафас. Ну, мы займемся каким-нибудь делом. Например, камин сделаем, потому что я давно хотела его сделать. Тафас. Ладно, ты побегай здесь. А где бы сделать камин? Думаю, вот это место подойдет прям, ну, очень идеально. Прям, я не знаю. Подойдет очень, мне кажется. Вот так. Теперь тут ставим блок нижнего мира. Вот это мы ломаем. Ставим сюда... Я не знаю, что сюда можно поставить, чтобы оно не воспламенялось. Наверное, поставить можно... А, я знаю, у меня же есть камень. У меня есть много камня. Поэтому им мы сейчас тут и будем все обделывать. Давайте я к вам сейчас вернусь, ребята. Мы с вами продолжаем. И, наверное, вот здесь придется прям, ну, как-нибудь, я не знаю, вырубать вот это. Вот так. Вот так. Так вот. Вот так. Вот так. Так. Вот так, вот так, вот так вот сделаем. Подождите, а вот так нам будет работать? Сейчас мы вот это уберем. Волка я сделаю поближе, чтобы ему тут было тепло. Так, мы сможем? Да, мы сможем идеально прям так пройти. Там мы сделаем так. Вот это вырубим. Да блин. А, ну записывать? Ладно. Так, быстренько сейчас сделаем камин на эту серию и, наверное, закончим. Ай-яй-яй. Вот так. Вот так, вот так. Давай быстрее, быстрее. Руби, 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 руби. Капец, с топором бы было легче. Почему у меня топор сломался? Я не понимаю, как так быстро может сломаться топор. Ну ладно. Вот так. Так, так, так. Капец, он Майнкрафт лагает уже. А вот туда что-нибудь можно такого в виде украшения поставить. Чё, пошли, пошли зажигай. Чё? Я, походу, дверь не закрыл. Так вот. Нет, так, вместо косточки. Ну. Так, я, наверное, не хочу, чтобы мой волк погорел. И поэтому я не хочу этого, правда. Я хочу нормально. Поэтому я хочу взять железо. Скрафтить железный заборчик. Не хочу тратить стак, хотя мне придется, потому что у меня... Нет, у меня есть вот здесь 15 штук. Потом, если что-то, забираю. У меня в шахте... У меня есть много железа. Потому, в принципе... Вот. Они сколько за раз? 16. Мне даже прям с головой как бы хватило. Вот так, так, вот так. Вот так, поджигаем. Все, наш камин готов. Так, стоп, я там сзади закрыл. Да, все, каминчик, ребят. Иди сюда, иди сюда. Я не хочу, чтобы ты туда там портали. А, хотя там
Или там закрыть? Нет, я пойду закрою на всякий. Идемте вот сюда спустимся. И чтобы он прям, ну, прям... Ты дебил. Поднимайся. Я сказал, поднимайся. Ты сейчас телепортнешься, да и угадаю. Выходи. Пошли. Со мной. Я, походу, закрою. Дверь нет, но закрою. Пойду наверх, чтобы он не пришел. Все, теперь он может спускаться, но хотя ему тоже нежелательно. Давайте прощаться. 10 минут? Серьезно? Ладно, давайте прощаться, ребята. Спасибо за просмотр. И подписывайтесь, ставьте лайки. И, наверное, всем пока, ребята.